Неповторимый запах промзоны. Запах, пропитанный криозотом шпал. Горелая резиновая вонь, аммиачные миазмы в нагретом воздухе. Мертвые растения, торчащие из потрескавшейся земли. Черные гадюки, шелестящие в сухой траве. Серые комья шлака, хрустящие под ногами. Вдалеке зеленеет лес, из которого ты только что вышел. Он резко контрастирует с серым пятном промзоны, в которую ты держишь путь. Место соприкосновения леса с промзоной похоже на трещину, условную границу, разделяющую два мира, мир жизни и мир смерти. И ты шагаешь навстречу старухе с косой. Вдалеке дымят трубы химического завода. Здесь пустынный отвал отходов производства. Все ненужное, отработанное, сбрасывается сюда. Сюда держишь свой путь и ты. Ненужный и отработанный, переваренный жизнью, готовый к смерти во всех отношениях. Останавливаешься, достаешь из болтающегося на плечах рюкзака бутылку вина, прикладываешься к ней. Вино дешевое, дрянное, от него во рту остается неприятное послевкусие, но тебе плевать. Вся твоя жизнь оставляет в душе такое же неприятное послевкусие. Как красиво об этом пишут в книгах, показывают в кинофильмах, но все это наглое вранье, никакой красоты не существует, как и абсолютной удачи, жизненного успеха. Всех этих смешных словосочетаний с заглавной буквы, которыми принято оттачивать абзацы бытия. Достоевский играл и Буковский, временами им везло по-крупному. Впрочем, все это ложь, а не исключение из правил, а ты само правило воплоти, возведенное в абсолют, приправленное соусом из красной крови. Проиграл все, что имел, поставил не на ту лошадь, не на того игрока, не на ту команду, стрелял и попал в молоко. Но, конечно, виной всему не проигрыш, не только он. Проигрыш следствия, не причина, к нему вела сама судьба, которая по кирпичику складывала для тебя тюрьму, подгоняла доску к доске, сколачивая эшафот. Проигрыш – закономерность, финальный аккорд в череде неудач. Ты ведь и поставил все на кон, лишь потому, что дошел до этой черты. Когда либо пан, либо пропал, ты ставил, зная, что обратной дороги не будет, потому как не было. И дороги вперед. Тупик оставался тупиком, и разрушить его могло только чудо, а чудо не случилось. Чудо – это для сумасшедших, для фанатиков, для парящих над жизнью вне ее, в конце концов. Чудо – это для богатых и успешных, не для тебя. Ты остался на бабах. И вот ты идешь, время от времени прикладываясь к бутылке с вином, загребая ногами шлак, оставляя продолговатые следы. Солнце жжет твою непокрытую голову, и ты думаешь, что можешь схватить солнечный удар. Но тебе все равно, пусть будет так, хотя планы твои простираются немного дальше. В рюкзаке есть еще веревка, и ты умеешь вить петли. Ты пробовал, у тебя неплохо получалось. Возможно, это единственное, что у тебя неплохо получалось за всю твою жизнь. Возможно, именно смерть – твое призвание. Солнце жарит, в глазах плывет. Может, сказывается выпитое вино, может, зрительные галлюцинации обусловлены маревом, колыхающимся над промзоной. Шаг за шагом ты проваливаешься в ее бездну. Что думают люди? Последние минуты своей жизни думают ли вообще? Твоя голова пуста, в ней как-то непривычно тихо. Мысли оставили тебя, пусть думают живые, а ты уже пересек границу жизни и смерти. Где-то кричит птица, ее голос гулко звенит в расплавленном воздухе. Вот они, последние звуки жизни. Тебе попадается небольшое деревце, пустившее свои корни в шлак, пытающееся зацепиться за эту мертвую землю. Ты берешься за хрупкий ствол, тянешь его вверх.
Деревце легко скользит из земли, практически ничем не сдерживаемое. Ты видишь огромную сеть корней, змеящихся в шлаке на многие метры. Деревце сильнее, чем ты думал. У него с жизнью куда более прочные связи, чем у тебя. Ты оставляешь его в покое. Бессмысленно забирать чьи-то жизни с собой, покидая этот мир. Спутники там, за гранью живого, тебе не нужны. Там они в тягость. Старина Харон скажет наверняка. С деревом вышла глупость. Необузданный минутный порыв. Ты натыкаешься на старую ржавую будку посреди отвалов. Она торчит из груды шлака, полузасыпанная. Отыскиваешь дверь, откапываешь ее, тянешь на себя. Скрипя, дверь отворяется. Внутри только куча грязного, мятого тряпья. Под потолком приделана металлическая балка и для твоих целей в самый раз. Смахивая пот со лба, ты прилаживаешь петлю. Солнечные лучи, словно горсти божественного гнева. Будка раскалена. Перед глазами плывут картины неведомых миров. Люди, тени, мужчины, женщины, гигантские деревья, римские амфитеатры и шумерские зиккураты, ирригационные сооружения в долине Нила, и афганские пещеры, места, в которых ты никогда не бывал и уже не побываешь. Места, о которых знает твоя генетическая память. Места твоих предков, миллионов ушедших до тебя. Ты допиваешь вино и швыряешь бутылку в шлак и сухую траву. Затем одеваешь петлю на шею. Ты ни о чем не думаешь и ни о чем не жалеешь. Пусть будет так. Никаких пафосных мыслей и ничего банального. Ты пуст, пуст во всех отношениях. Лишь образ огромного гамбургера внезапно всплывает в мозгу в последний момент. Делаешь шаг, петля обхватывает твое горло. Тысячи цветных картинок взрываются в мозгу и проносятся перед глазами. История миров, геометрия неведомых пространств. Ты затерялся в этом хаосе образов. Падаешь на землю, в россыпь галлюцинаций, в горячий шлак. В лужу собственной тени. Тень огромная и продолжает расти. Ты проваливаешься в тень, как в холодную воду глубокого озера. Может, веревка порвалась, а может, наоборот, твой план сработал, и теперь ты уже вне этого мира. Трудно сказать. Перед глазами тьма, живая, шевелящая, шепчущая. Ты плывешь в ней, повинуясь собственным инстинктам. Туда, куда ведет тебя теперь уже свободного от всего воля. Вспоминаешь деревце, его тягу к жизни, корни, цепляющиеся за эту жизнь, ее черствую сердцевину. Смеешься и материализуешь деревце во тьме и плывешь к нему. Снова неповторимый запах промзоны, запах пропитанных криозотом шпал.